Всем здравствуйте. Сегодня речь пойдет о вот таком вот резце. Почему ювелирный? Потому что ширина передней кромки 2 мм, режущей боковой 3 мм. Поэтому работа получается ювелирная, то есть он очень тоненький, слабенький. Вот. Канавка на детали делается миллиметр в глубину по шейке сюда и миллиметр в торец. Это для выхода камня на шлифовке, чтобы не приходилось делать угол острый, а камень выходил спокойно. Вот. Вот такой он. Вот так видно будет хорошо, да? Заточка. Здесь угол. Чтобы показать вот так вот. Обычный угол. Здесь, если брать сбоку, то получается выбираем вот такую вот. Тут должна быть режущая кромка очень тоненькая. Иначе он не будет вырезаться в бок сюда. Вот. То есть максимальные углы, максимально тонкая часть, чтобы он хорошо резал. То есть это кромка 2, это 3 мм. Больше нельзя, потому что тогда нарушится деталь, то есть не выйдет при дальнейшей обработке. Поэтому приходится делать вот такую вот байду. Ювелирность в том, что если обратный центра делаем, то есть обратный центр, просто центра, если проворачивать немножко, то его ломает. Если где-то ускорился, немножко быстрее врезался, его тоже ломает. Поэтому в этом есть и ювелирность от этой вот байды, то есть аккуратность в работе. Вот такая вот заточка. То есть максимальные углы, и все режется. По сотне деталей прогоняешь одним резцом без проблем. Главное не спешить. Удачи вам. Не забывайте про технику безопасности.